привет! У нас прошел ливень с градом. Был сильный ветер. У нас в картошке стоит вода, картошка плавает. Вот так вот поломала ее. Какие последствия? Град был. Ливень шел недолго, минут 10. Ну, результаты последствия есть. Все в воде. Все плавает. Столько воды. Смотрим, что тут наших уток. В воде плавают. Да, град был сильный, ветер сильный, лило как с ведра. Вот такие у нас последствия. Одни радуются утки, есть где поплавать. Всем пока. Ставим лайки, подписываемся на канал.